Доброго времени суток. Хочу поделиться с вами хорошей радостной новостью. Пришел первый лид с сайта, и он на как минимум $1200 плюс. Что мы сделали? Абсолютно бесплатно получен лид. Если зайти в плейлист и здесь найти создание сайта с нуля, то здесь вот есть, что мы сделали. То есть изначально выбрали домен, купили его, выбрали хостинг, купили его, а потом мы связали, получается, Cloudflare с GitHub. То есть Cloud код, создавая код через PyCharm, да, он заливает все на GitHub. И поэтому, чтобы вручную не деплоить все, не заливать все на сервак, то, соответственно, мы просто сделали связку, что все, что заливается на GitHub, автоматически появляется на бесплатном серваке Cloudflare Pages. Создали пустой в начале GitHub репозиторий. Потом мы купленное доменное имя связали с Cloudflare. Это все действуем через голосовой ввод, через команды, то есть никакого кода не пишем, используем агентов, которые действуют. Так что все это в концепции и философии вайб-кодинга. Созданный проект пустой скопировали в PyCharm, а потом создали сайт. Просто одностраничный сайт для начала, а потом мы начали уже его готовить к Stripe, к платежной системе. Здесь добавили дополнительные страницы, выписали документы, и загрузили их на сайт. Здесь, получается, мы настроили почту. Вот это то, что мы сейчас рассматриваем. То есть, если зайти на сам сайт factwitness.com, то вот здесь вот справа сейчас вот появится вот такая вот форма. И все, что сюда вводят, это прилетает ко мне на почту. То есть связку, которую мы подняли, как подключить Stripe, потом как подключить сайт к Google Search Console. Вот, настроить почту. Да, то есть вот здесь вот мы сделали так, что написанное сообщение сюда в одностороннем порядке через API, через API отправляется в Respond, и через Respond попадает в Gmail сюда, в одностороннем порядке. То есть обратно мы не можем ответить, и поэтому вот я столкнулся уже, когда был первый лид, то я... во-первых, это обращение, оно не целевое. Дальше я там не прокручиваю, там реальный человек мобильный, куда и смс-ку можно отправить, и email их рабочий. Вот, поэтому я ниже не листаю. Но запрос, он не на 100% удовлетворяет критериям сайта. То есть здесь идет про цифровые доказательства, сборы. Они говорят про физические доказательства. Но на всякий случай я им ответил, что да, возможно. И получается, это $200 здесь, и получается, это еще $1000 здесь. По вот этим всем моментам, то есть больше, чем лид на 1200, более чем на $1200 бесплатно. Так, это я рассказываю, как мы создавали этот сайт и как мы получили бесплатно этот лид. То есть мы настроили почту, после этого мы смогли получить на вот этот вот официальный email
которое здесь значится, письмо от Stripe, от платежной системы. Потом мы настроили интеграцию платежной системы. Вообще сеньорская такая задача. Все обычно, когда я нанимал разработчиков, боялись этого. Вот мы за 2 часа с искусственным интеллектом сделали, справились, так что все нормально. Так, и как подключить сайт к Google Search Console? Мы подключили к Google Search Console, а потом мы засеошили сайт, то есть создали 245 страниц. Давайте посмотрим, сколько сейчас страниц индексируются. Мы заходим на Google, прописываем сайт и fact-witness.com, Enter. И нам показывают только те страницы, которые отиндексированы здесь. In order to show you the most relevant results, we have omitted some entries very similar to the 3 already displayed. If you like, you can repeat the search with omitted result. Ну да, то есть они действительно все похожи, потому что мы просто засеошили. И хотим посмотреть все. Ну, все это на одну больше. Поэтому это не так уж и много. То есть, имея буквально одну главную и 4 дополнительных отиндексированных в Гугле страницы, мы получили наш первый лид через вот эту вот форму. Не совсем целевая, да, но зато уже все сработало. И бесплатно. Потом я уже дополнил это вне записи до 350 страниц плюс. У нас были ошибки, и до сих пор они есть. То есть сейчас следующее видео будет, это поправим чуть-чуть вот эти вот ошибки и двинемся дальше, я надеюсь. Так, и как исправить Google Analytics? Как добавить Google Analytics? Да, добавили Google Аналитику, то есть мы сможем посмотреть, как нас нашел вот этот вот человек, какой канал он использовал для того, чтобы нас найти, какой поисковый запрос, с какой площадки, ну, то есть все посмотрим. Целевой клиент по Соединенным Штатам Америки, Солт-Лейк-Сити, то есть вот как раз все целево под сайт. Вот здесь вот мы настроили вот этот сбор заявок через форму на сайте, и это было не зря, это как раз сработало. Здесь видео просто обзор, где что находится, но, в принципе, это и так. И мелкие правки там были по сайту, то есть здесь я сделал какие-то мелкие правки. Ну что, поздравляю, вы тоже можете создать свой собственный сайт, продающий услуги, к примеру, товары или еще что-нибудь, используя вот этот плейлист. Я знаю, что многие там говорят, там, создай сайт за 20 минут, и искусственный интеллект все сделает, но я стараюсь показывать тот контент, который действительно обучает и который действительно приведет вас к результату, что вы действительно это сможете сделать. Без вырезок показываю, что, как сделал, где поймал какие ошибки, как их дебажил, искал решения, решал, как отказывался от предложений искусственного интеллекта, когда он что-то предлагал, но это, неправильно. Так что, поздравляю. Вы ближе к созданию своего сайта без всяких площадок. То есть понятно, что можно зайти на какой-нибудь Wix или на какой-нибудь конструктор, там, Tilda или что-нибудь еще подобное и создать быстро одностраничный сайт. Но это никак не связано с веб-кодингом. То есть здесь мы создаем сайт абсолютно независимый. Вы можете там сделать все, что угодно на нем. И, по подписке ничего не надо платить тоже. Хорошо, все. Похвастался. У меня получилось, значит, и у вас получится. Просто смотрите здесь, как создавался сайт. Если хотите посмотреть, как устанавливать оборудование, то вот здесь установка и настройка окружения. Если посмотрите вот эти 9 видео, то, я думаю, у вас все получится
Вначале вот это по окружению, а потом создание сайта. Все, финансового вам благополучия. Ну, если понравилось, подписывайтесь, ставьте палец вверх, пожалуйста. На связи.